Алло. Алло. Понеслась дальше. Итак, принесли мне на ремонт вот такую вот газонокосилочку. Это инопланетное существо, кому интересно, как оно, блядь, разбирается. Я его уже разобрал, потому что оно херовато так поддевается. Вот здесь вот есть там такая вот дырочка. Я вот сейчас сниму. О, видели, что там творится? Итак, засовываемся вот сюда, вот видите? И выталкиваем, а здесь в это время его приподнимаем. И тогда оно соскочит. Здесь просто у нас стоит вот защелочка, иди сюда. То есть, по сути, вам нужно будет упереться вот эту вот хуету, чтобы ее отогнуть. Чем угодно. Вот посмотрите, оно, получается, держится вот за счет, а ну-ка, получится тебе там увидеть. Вот за счет вот этой хуеты здесь. С вот этой херней вы ничего не сделаете. Вам нужно будет вот в эту дырку залезть, чуть ниже. У нас находится. Вот там вот. И нажать. Когда вы нажмете, вы сможете его спокойно приподнять. То есть вы одной отверткой нажимаете, второй приподнимаете. И так 4 раза. Сейчас вот эту херню надо аккуратненько в мусор скинуть, чтобы оно тут не срало везде, где не попадя. Так. Тоже все засрано. Включаем конденсатор. Прикручиваем. Так, конденсатор у нас на 25 мелких фарад. Судя по виду, по-моему, он отстрелился. Ну вот видно, да? Так. Где-то у меня был большой конденсатор. Проверить. Так, вредить там у меня памяти совсем мало. Потому пока буду искать. Ну что, как видим, газонокосилочку мы почистили от травы, земли и прочего. Втыкаем на место конденсатор. Подключаем его разъемчиком. Так, вот все на место улаживаем. Усадили. И теперь ставим верхний кожух, который, по сути, одевается просто на защелочку. Ну, главное попасть защелочкой на свои места. Вот и все. Защелкнулся, видите? Достаточно легко. Смотри, когда он чистый, то есть это все уже намного проще будет делаться. Вставили, соответственно, отогнули там кремку. Вот. Тут уже все. Там есть такое небольшое окошко, в которое главное попасть отверткой. Подцепили, воткнули в окошко, отогнули защелочку. Здесь точно так же. В окошко вставили, защелочку отогнули, приподняли. Вот уже с этой стороны оно уже у нас поднимается. И защелкнем обратно. Нам будет что-то.
Ла-ла-ла-ла-ла. Так. Ну и все. Сейчас только подремонтирую немножко свою переноску, а то я вчера уронил уголок. Покажу прикол. О, уронил уголочек вчера. Где-то тут. И вот такой с проводочком случилось. Так что мы ее сейчас чуть подлечим и будем испытывать. Ну что, закончили. Пробуем. Оп. В общем, работает, что и требовалось доказать. В данном случае человек достаточно быстро обратился в ремонт, не успел ушатать пусковую обмоточку, потому газонокосилочка обошлась только заменом конденсатора. Вот. Ну а с вами был Иван, это Дорошок Сервис. Всем пока-пока, подписывайтесь, ставьте лайки, заходите на мои другие каналы, тоже туда подписывайтесь. Я наконец-то думаю, может все-таки соберусь и допишу сценарий на запись, как это работает этот дорошок. Ну, очень тяжело оно у меня идет. Даже не помогло то, что я запустил этот канал. Ну вот никак не хочет. То ли моя лень природная, то ли... то ли. Лень матушка, лень матушка. Ладно, все, всем пока, пока. Удачи. Туда. Вот и все. Защелкнулся, видите? Достаточно легко. Смотри, когда он чистый, то есть это все уже намного проще будет делаться. Вставили, соответственно, отогнули там кремку. Вот. Тут уже все. Там есть такое небольшое окошко, в которое главное попасть отверткой. Подцепили, воткнули в окошко, отогнули защелочку. Здесь точно так же. В окошко вставили, защелочку отогнули. Алло. Понеслась дальше. Итак, принесли мне на ремонт вот такую вот газонокосилочку. Это инопланетное существо, кому интересно, как оно, блядь, разбирается, я его уже разобрал, потому что оно херовато так поддевается. Вот здесь вот есть, там такая вот дырочка. Я вот сейчас сниму. О, видели, что там творится? Итак, засовываемся вот сюда, вот видите? И выталкиваем, а здесь в это время его приподнимаем. И тогда оно соскочит. Здесь просто у нас стоит вот защелочка. Иди сюда. То есть, по сути, вам нужно будет упереться вот эту вот хуету, чтобы ее отогнуть. Чем угодно. Вот посмотрите. Оно, получается, держится вот за счет... А ну-ка, получится тебе там увидеть. Вот за счет вот этой хуеты здесь. С вот этой херней вы ничего не сделаете. Вам нужно будет вот в эту дырку залезть. Чуть ниже. У нас находится. Подняли. Вот уже с этой стороны оно уже у нас поднимается. И защелкнем обратно. Нам будет что-то так. Ну и все. Сейчас только подремонтирую немножко свою переноску, а то я вчера уронил уголок. Покажу прикол. О, уронил уголочек вчера. Где-то тут. И вот такой
проводочком случилось. Так что мы ее сейчас чуть подлечим и будем испытывать. Ну что, закончили. Пробуем. Оп. В общем, работает, что и требовалось доказать. В данном случае человек достаточно быстро обратил. Где-то у меня был большой конденсатор. Проверить. Так, вредить там у меня памяти совсем мало. Потому пока буду искать. Ну что, как видим, газонокосилочку мы почистили от травы, земли и прочего. Втыкаем на место конденсатор. Подключаем его разъемчиком. Так, вот все на место улаживаем. Усадили. И теперь ставим верхний кожух, который по сути одевается просто на защелочку. Главное попасть защелочкой на свои места. Вот там. И нажать. Когда вы нажмете, вы сможете его спокойно приподнять. То есть вы одной отверткой нажимаете, второй приподнимаете. И так 4 раза. Сейчас вот эту херню надо аккуратненько в мусор скинуть, чтобы оно тут не срало везде, где не попадя. Так. Тоже все засрано. Включаем конденсатор. Прикручиваем. Так, конденсатор у нас на 25 мелких фарад. Судя по виду, по-моему, он отстрелился. Ну вот видно, да?